Приветствуем вас, дорогие друзья! Мы рады видеть вас на нашем канале про Тошки наши меньшие. Здесь вас ждут интересные истории о животных, прикольные видео, загадки, кошачий рэп и многое другое. А теперь поехали! К чему чихает кошка или кот? Приметы и суеверия. Существует много примет и суеверий о кошках. С древних времен считается, что эти пушистики обладают особой энергетикой. Умеют предсказывать несчастья, чувствуют опасности болезни, а также помогают в исцелении. Одни поверья связаны с окрасом шерсти, другие – с поведением. Также люди верят, что когда кошка чихает, это имеет тайный смысл. Давайте рассмотрим основные суеверия, связанные с чиханием кошки. Общее значение. Коты очень чувствительны к изменениям погоды. Многим известна примета, согласно которой кошка закрывает хвостом нос перед морозами. Похожее значение имеет и чих. Только в данном случае ждать стоит не холодов, а дождей и ненастья. Если кот чихнул, то нужно обязательно поблагодарить его и пожелать ему здоровья. Это убережет хозяина от каких-либо проблем и притянет удачу во всех сферах его жизни. Считается, что если во время чихания успеть загадать желание, то оно непременно сбудется. Приметы. Номер 1. Если кошка чихнула, когда мыла хвост, это сулит ливень или шторм. Этим поверьем часто пользуются моряки. Номер 2. Чихание питомца в комнате незамужней девушки говорит о том, что скоро она выйдет замуж. А если это произошло возле невесты, то ее ждет долгий и счастливый брак. Чем больше раз чихнул питомец, тем больше удачи и счастья. Номер 3. Если кот чихнул и лег на больное место, то это означает скорое исцеление и ослабление симптомов. Номер 4. Если питомец чихает и прикрывает лапой нос, то это пророчит простуду хозяину. Номер 5. И если кошка или кот чихает и при этом задумчиво смотрит вверх, то перед выходом из дома стоит взять зонтик, так как ожидаются осадки. Номер 6. Чихание пушистика рядом с парой влюбленных сулит им счастливую семейную жизнь и отношения без ссор и скандалов. Номер 7. Если кот или кошка чихает во время умывания, это предсказывает скорый визит дальних родственников. Номер 8. Если питомец залез на руки к хозяину и чихнул перед тем, как он хотел уходить, то это предвещает непростую дорогу. Кроме этого, нужно обратить внимание на окрас питомца. Чихнул разноцветный кот – к несчастью. Белоснежный – к удаче, особенно в личной жизни. Черный кот – к неприятным гостям и нежеланной встрече. Чихнул рыжий кот – к выздоровлению и улучшению материального положения. Как отгородить себя от беды? Обидеть кошку – это к неприятностям или серьезным болезням. Считается, что нельзя целовать кота в нос. В это время человек отдает частичку своей жизненной энергии кошке. Однако вместе с этим существует поверье, что при таком контакте кошка способна очистить от негатива. Нельзя прогонять прибившиеся животные. Нужно принять кота, который подошел к дому, накормить его и приласкать. Это означает скорое решение проблем. Приход кошки на порог молодой семьи сулит скорое рождение ребенка. Уход кота из дома пророчит ссору или несчастье. Чихалка по дням недели. Если кот чихнул в понедельник, то это к неожиданному подарку. Во вторник – к гостям или долгожданной встрече. В среду – к хорошим новостям.
четверг к удачным покупкам. В пятницу к новым впечатлениям. В субботу к значимому знакомству. В воскресенье к исполнению любого желания, загаданного сразу после чиха. Время действия. Если кот чихнул утром, то это сулит удачу в любовной сфере. И если днем, то это к решению финансовых вопросов и скорой прибыли. Вечером, значит, вас ждет вынужденная поездка или дальняя дорога. Ночью – судьбоносное событие в жизни человека. Причины чихов. Чихание кота или кошки не обязательно относится к чему-то мистическому и эзотерическому. Возможно, это естественный процесс, и у него есть свои предпосылки. Вирусные инфекции, аллергия, попадание инородного тела или частиц, например, пыли, заболевание носа, горла или легких. Если питомец часто чихает, то не нужно ссылаться только на приметы и игнорировать это. Рекомендуется обязательно показать питомца ветеринару. Если вам понравилось наше видео, вы можете подписаться на наш канал и нажать на колокольчик. Также будем рады вашему лайку. Желаем вам добра, любви и бабла.